Привет, Cover Project. Меня зовут Серж Махов. Я дизайнер интерьера, и сегодня хочу пригласить вас в гости в свою квартиру. Сереж, привет. Привет. Мы находимся в твоей квартире сегодня, да? Да. Расскажи, с чего вообще все это началось? Я изначально не хотел делать планировку еще на этапе, как это делают заранее, да. Мне хотелось увидеть пространство, снять реальные размеры и разместить все то, что я хочу. Изначально от застройщика тут предполагалось, что 2 санузла. Я посчитал, что у меня в этом надобности нету, и решил сделать дополнительное помещение постирочной. Также мне очень хотелось выделить комфортную кухню-гостиную, полноценную спальню. Сколько тут квадратов? 57 квадратных метров площадь квартиры. Ты вот когда приступал к проектированию своей квартиры, наверняка это нетривиальная задача, учитывая там твою насмотренность, сколько ты делаешь для заказчиков. Разные проекты для заказчиков у тебя тоже получаются и стилистически. Ты сразу понимал, что ты хочешь видеть? Или это был какой-то поиск? Это были, так скажем, достаточно нюансы. То есть я начинал с маленьких помещений, то есть выбрав удачную плитку, то есть изначально у меня сразу сложилась концепция холла и санузла. То есть я хотел, чтобы они были яркие, я хотел некоторые особенности, которые я использую, а пространство кухни-гостиной у меня менялось много раз. Я изначально знал, чего я хочу. Мне хотелось как раз каких-то пудровых тонов, но цвет был темнее. Идея кухни, медной кухни родилась отнюдь не сразу. Это вот как раз был долгий поиск, потому что изначально это была такая более эко-история, чуть больше винтажа, дуб и так далее. Потом мне захотелось уйти в другую историю. Я отталкивался как раз от решения с аркой. По планировке у меня заложено, что проход в кухню-гостиную идет через арку, а арку я решил выложить плиткой. Плитка такого яркого кораллового цвета, которая задала как раз настроение, как появилась медная кухня. Сереж, расскажи про техническое оснащение кухни, про зонирование, как ты выбирал место, почему. У меня объединенная кухня-гостиная, поэтому мне хотелось, так скажем, чтобы она смотрелась достаточно нейтрально. Я опирался на такие вещи. Техника должна быть встроенная, то есть холодильник встроенный. На кухне у меня использована техника Аска, духовой шкаф и СВЧ-печь в нейтральном черном цвете. Я это поддержал зеркальными витринами. Это выглядит достаточно легко, и нету задачи как-то это спрятать. У меня использовано 2 прибора. У меня СВЧ-печь и духовой шкаф с функцией пара. Духовой шкаф с функцией пара, в принципе, очень удобная вещь. Я достаточно часто использую режим приготовления и на пару, да, и дополнительно добавляю конвекцию. А почему маска? Аска я достаточно давно использую в своих проектах. У меня была возможность и у клиентов использовать эту технику. В принципе, я получаю достаточно много положительной обратной связи об этих приборах. В текущей ситуации, что немаловажно, это официальная гарантия. Много, так скажем, даже можно посмотреть на их сайте какие-то готовые рецепты, сразу адаптированные под эту технику. У тебя еще не самая стандартная по отделке кровать. Кровать — это отдельная песня была. Изначально это началось, так скажем, немножко с ошибки. Мне хотелось на 3D-визуализации посмотреть, как будет смотреться принт-зебра, но я изначально не хотел видеть стандартный принт-зебра в маленьком варианте. Потом немножко так получилось, что он вышел гипертрофированным,
И как раз я и подумал, что это интересно. То есть это как бы даже не то, что, так скажем, зебра, а такие нестандартные полосы. Черно-белые, причудливой формы. Эта ткань полностью разрабатывалась уже по эскизу, то есть это отрисовывался эскиз, который дальше отдавался в студию печати по ткани. Понятное дело, всегда есть такое, что у нас все очень любят и говорить, что я делаю интерьер вне времени, вне трендов. На самом деле, если мы будем относиться к интерьеру не как к ремонту, а как к искусству, то, в принципе, искусство, оно должно отражать время. 57 квадратов не так много, как бы какие ты использовал интересные решения, чтобы тебе было тут комфортно жить, ну, в плане того, что это маленькое пространство. Я изначально отказался от идеи гардеробной в спальне, потому что тогда она бы смотрелась куцей и не было бы пространства, и при этом это не была бы полноценная гардеробная, как в ее понимании. Также я отказался от второго санузла в пользу, так скажем, такого хозяйственно-постирочного блока, да, куда уместилась и стиральная машина, и сушильный шкаф, и все предметы для уборки, да, так скажем, некое пространство, которое, как правило, съедает площадь, но при этом необходимо для жизни. И я делал смещение в сторону кухни-гостиной, она достаточно вышла большая по площади, чтобы пространство было более комфортным. Дополнительные материалы, а также рекомендации Сержа по проектированию маленьких квартир вы можете найти у нас в телеграм-канале The Cover Project. Переходите и подписывайтесь. Еще обратил внимание на хорошую работу с текстилем у тебя в проекте. Расскажи про это. Я, в принципе, очень люблю текстиль. Я, так скажем, очень деликатно стараюсь работать с принтами. Мне не очень нравится, когда это используется активно. Я все-таки это считаю более такие какие-то моменты точечные, да, либо как в кровати, когда это становится, так скажем, неким арт-объектом, да. А касательно гостиной, я не делал здесь акцент в плане каких-то активных штор. То есть портьеры у меня очень такие из достаточно полупрозрачной ткани, чтобы хорошо шел свет от жалюзи и, в принципе, попадал естественный свет. Ну и, в принципе, я достаточно много использовал каких-то точечных принтов, и по цветам я, в принципе, брал все то, что у меня есть в квартире. То есть какие-то вещи, они, так скажем, перекликаются. То есть винная подушка, она сочетается с цветом стен в спальне, тем самым пространство, так скажем, комнаты, которые разные по цвету, при этом немного взаимосвязаны друг с другом. Давай как раз проговорим про элементы, которые тебе нравятся отдельно в твоем проекте, и они вызывают те самые эмоции. Ну, для меня достаточно главной точкой было и является, при этом это решение было, которое не сразу, это огромное панно с дикими кошками. Мне очень хотелось, я в принципе очень люблю барельефы на стенах, мне это нравится как прием, и тогда родилась идея. У меня в принципе есть такой немножко нюанс. Это многие, кто следят за моими работами, заметили. У меня есть такая немножко страсть к диким кошкам. Я их часто где-то использую, то тигров, то еще что-то такое, да. И родилась идея что-то такое отразить. Я собрал референсы, покидал какие-то эскизы, да, и художник Анастасия Наумыч все это воплотила в реальность. То есть она разработала финальный эскиз и дальше с командой осуществляла саму работу. Мне очень нравятся жалюзи, мне нравится свет от них вечером. Мне очень нравится идея кафешек на окнах, которая родилась из-за того, что у меня, так скажем, не самый удачный вид из окна. Как раз она скрывает нижнюю часть, при этом через жалюзи ты видишь уже красивое пространство. Я вообще не припомню интерьеров, где я бы видел вот такое решение именно в жилых интерьерах,
в ресторанах часто делают, но без жалюзи, да, просто чтобы улицу скрыть. Вот. А у тебя фактически ты и царгу прячешь, Да. что кажется, что окна длинные, и при этом убираешь вот этот вид, который ты не хочешь видеть. Да, причем это такое решение, ну, почему-то достаточно забытое, хотя, если мы вернемся вообще к американским интерьерам, очень часто... Если мы вернемся в наше детство. Да, то это, в принципе, это очень часто использовалось. И как раз момент с жалюзи, они, так скажем, немножко гасят, потому что у жалюзи у некоторых возникает ощущение офисности или чего-то такого более строгого, а тут такая некая игра на контрастах. Ну, отдельно еще по деталям мне хочется обратить внимание на золотой потолок в спальне из маленьких кусочков потали. И это очень интересно смотрится, за ним интересно наблюдать, когда ты ложишься, когда ты просыпаешься, потому что в зависимости от того, как падает свет, он выглядит по-разному. И в зависимости от точки, где ты стоишь, Да. по-разному играет. Это сразу как-то к тебе идея пришла, потолок закатать в золото? У меня изначально была идея сделать спальню с таким насыщенным цветом, да, потом закатывать ее в колорблок, ну, то есть белый потолок абсолютно не смотрится с темными стенами, да, закатать ее в колорблок мне тоже не показалось удачной идеей. И как раз родилась идея сначала золотого потолка, единого полотна, а потом как раз появилась, ну, я увидел материал, который мне понравился, что именно собранный из маленьких фрагментов. Ну, это прям, получается, кусочки этого сусального золота, да? Ну, они изначально, в принципе, они единым полотном продаются, но по факту, да, это кусочки сусального золота. Я заметил, у тебя в интерьере есть такая игривость определенная, которая считывается декоративными элементами. Ты на входе, тебя сразу встречает котик, который пытается поймать мышку. С одной стороны, он немножко наивный, но, в принципе, мне нравится использовать такие вещи, которые где-то их не ожидаешь. Я не очень люблю детские или взрослые, да, то есть он такой, так скажем, немножко как бы игривый, и при этом он указывает на маленькую деталь. У меня в санузел есть отдельная арочка для прохода кота. Ну и, соответственно, вот этот светильник, он находится над ней. Есть такой, так скажем, указатель. Еще, ну, как бы, опять же, свои ощущения я от интерьера расскажу. Как бы он достаточно легкий воспринимается, без какой-то вот этой, знаешь, тяжести и надуманности. И ты правильно вот говорил про то, что не надо там пробовать делать интерьеры вне времени, они все равно так или иначе отражение своего времени. Какие бы ты дал советы зрителям, которые, вот, например, свое первое жилье делают, вот на что им опираться, куда смотреть, стоит ли проводить часы в Пинтересте, либо как-то себя больше слушать? Я бы изначально ориентировался на то, что как раз нужно чувствовать себя и больше подмечать детали, которые где-то ты замечал. То есть часто у нас есть такое, то, что люди садятся и начинают точечно изучать Инстаграм, Пинтерест, ну и, так скажем, в принципе, садятся и начинают изучать все медиаресурсы и пытаются что-то почерпнуть. На самом деле я бы ориентировался прежде всего начинать с подбора каких-то материалов, то есть походить по магазинам, посмотреть, что тебе нравится, да, повспоминать пространство, где тебе было комфортно, возможно, какие-то места, где ты отдыхал, ориентироваться на, так скажем, цветовую гамму, потому что интерьер — это все-таки больше про отражение человека. То есть задача создать пространство, которое тебе нравится, в котором тебе будет комфортно. Даже, так скажем, когда квартира делается на долгий период времени, нету ничего страшного, что она будет отражать какие-то вещи, которые нравились тогда. Человек меняется со временем, и это абсолютно нормально, но при этом пространство, которое было создано изначально для тебя, под тебя, оно будет тебе нравиться всегда. Это замечено неоднозначно вот на моей практике, да, истории разные, когда обращаются клиенты
с другим жильем уже, да, но при этом всегда говорят про то, что в своей предыдущей квартире мне бы не хотелось менять ничего. То есть она такая, какая есть. То есть задача, основной совет прислушиваться к себе. То есть начинать внутри себя и больше ориентироваться не на то, что ты видишь сейчас в моменте, а как раз больше про какие-то воспоминания, что тебе больше нравилось. То есть, как правило, так можно и зацепиться. Друзья, привет! Меня зовут Красюк Сергей, я один из создателей Cover Project, и я очень хочу попросить вас подписываться на наш канал, ставить лайки и оставлять как можно больше комментариев. Я думаю, для вас не секрет, что сейчас не самые простые времена с YouTube, и нам как никогда нужна ваша поддержка, потому что именно благодаря вашей поддержке мы замотивированы делать больше классных видео и показывать вам больше красивых интерьеров. Иногда интерьер, он тебя как бы собирает и делает чуть-чуть, что ли, лучше. Знаешь, вот когда костюм одеваешь, Да, и да, ты да. такой вот весь собранный становишься. И также интерьер может тебе давать какую-то энергию и чуть лучше, что ли, тебя делать. Или заряжать больше энергией. Есть у тебя такое? Пространство, оно, в принципе, тебя формирует. То, что важно, как даже, да, например, использовать искусство, то, чтобы больше смотреть, открывать что-то для себя, да. Также, на самом деле, в интерьере не стоит, достаточно есть, так скажем, проблема, когда заказчики хотят сделать, мы все сделаем максимально практичным, да. Как раз наоборот, когда ты работаешь, так скажем, с вещами, за которыми надо ухаживать или еще что-то, они тоже дают, так скажем, некую дисциплину. Это абсолютно нормально, и нужно выбирать прежде всего, наверное, все-таки сердцем, а не всегда с точки зрения практичности, целесообразности, да. А пространство, в котором мы живем, оно, в принципе, очень формирует. Это некое место силы, да, то есть, приходя в пространство, которое тебе комфортно, которое тебе нравится, да, ты можешь действительно и отдыхать, и заряжаться, то есть подпитывать свои батарейки. Я бы хотел сказать про то, что дом — это не про метры и мебель, а про атмосферу и ощущение себя в этом пространстве. Есть ли какое-то ощущение, которое ты хотел чувствовать от проекта, когда вот он уже готов, и насколько у тебя это получилось? Мне хотелось, чтобы пространство, насколько это возможно, отражало меня. Я очень больше человек, ориентированный на чувства, на эмоции. Мне это хотелось отразить. Мне хотелось, чтобы пространство было ярким, но, с другой стороны, чтобы оно было комфортным, успокаивающим. То есть здесь абсолютно приятно находиться, здесь уютно. И хотелось соблюсти некий баланс между, так скажем, дизайнерскими приемами, какими-то смелыми цветовыми решениями, но при этом, чтобы это было уютно. Чтобы не превратилось это в кич. Да. Да. Это всегда, кстати, есть очень тонкая грань.